Всем здорово. Сейчас на Toyota Corolla есть 120-я 6-го года. Будем менять подшипник ступичный. Короче, сняли стопорное кольцо. И сейчас будем выпрессовывать сам подшипник. Сам подшипбосик сейчас выпрессуем. Так. Так, а где же все подевалось? Может быть, спиздили. Ну что, есть, да? Есть контакт. Все, пошло говно по трубам. Смотрим дальше. Что у нас? Где наш подшипник? Вот. Всё, Подшипник есть. вот этот старый. Такой. Все, точно. Ему уже кидык. Так, что мы сейчас сделаем? Прокомментируем. Так, сейчас мы будем запрессовывать новый подшипник. Будем новый сейчас клепать. А этому уже жопа. Твою мать. А где тот кусочек делся? Ты его поставил на место? Угу. Короче, старый ставим на новый, да? Да. Потом какую-то подкладочку. Уже подстилку. можно под подшипник еще один просто поставить. И впрессовываем. И птичка летит в гнездышко. Хорошо пошел. Как пиво в глазу. Так, смотрим. Вот это то, что было с подшипника. Вот это хруст давал. Ага, вот. Проблема старого подшипника. То есть он выработку сделал, да? Да, выработку сделал. И может из-за этого хрустеть. Ага. На шарике посмотрите. Хорошо. Так, а сейчас мы что делаем? Сейчас мы срезаем старую обойму. Так, чтобы не повредить вот эту поверхность, понял? Осторожно, глаза. Есть? Нет, еще разрезаем. Не, ну на стоп нажми. Сейчас.
пошла. Старую сбили. Вытираем. Идем впрессовывать. Тут просто есть моменты еще, как впрессовывать правильно. На внутреннюю обойму ставим проставочку. Так вот. Сверху ступицу. Выставляем. Берем наставочку. Проверяем. Если подшипник не крутится, значит все не зажато. Все. Все, подшипник вступится, да? Запрессован, да? Теперь что, устанавливаем все? Сборка. Так, сборка. Какие особенности, нюансы сборки? Нема никаких. Разобрал и собрал. На место все ставишь. Так, То есть последовательно. Сразу шаровую. У кого получится, можно шаровую сбить. Вот так. так что там, если бы не поменял бы подшипник, Да, реально он хрустел уже. колесо бы наебнулось, да? Ну, заклинил бы просто. В какой-то момент ты едешь, заклинило и пиздец, да? Да, ну ты бачил, какая? Как в боевиках, это, Коррозия. блядь, тачка перевернула бы еще что-то, да? Не, просто колесо не крутилось и все. Эвакуатор. Ну, ты едешь, одно колесо, и тебе боком сразу, да, вот все ж крутятся. Но это не если на крутится. скорости, то да, может занести, юзом пойти. Да. Как дрифт, да? Типа форсаж. Сначала все наживляю, Ага. потом все обтягиваю. Может там кто-то по-другому делает. Короче, напомню, пробег 1250. На спидометре одно было, 135, но это откручен. 250, я думаю, да, отходило. Я думаю, Да, так что Corolla 2006 год, 120, 250 тысяч подшипников ходил. Короче, так, устанавливаем и все. да, установка, сборка, потом в конце покажем, как будет. Не шуметь. Установили ступичный подшипник. Крутим. Ничего не слышно. Шума всё нету. четко. Все, финиш.